Привет, друзья, на канале. Давно не снимал никаких видео. Во-первых, хочу вас поблагодарить за то, что у вас уже 2100 подписчиков. Видимо, вы находите для себя полезным мои видео, поэтому будем снимать дальше. Последние 2 недели был занят с коробками, с моторами, с заменами и тому подобное. Никак не было времени заняться чем-то интересным и полезным. Все банально и просто. Когда вы помните, если смотрели видео про выбор CR-V второго поколения, там где я покупал, гнал, там где тормоза перегревались, в конце видео я вставлю ссылочку, можете посмотреть, если не видели. Я обратил внимание на то, что у меня происходил шум на первой и второй передаче. Коробка автомат, машина 2002 год, коробка называется МРВА. Такой звук похожий на электричку. Там видео он отчетливо слышен. Чем это грозило? Грозило тем, что нужно было менять автомат или же каким-то образом его ремонтировать. Но с этим шумом я проездил практически уже 2-й месяц. Он так и есть, он не усиливается, он все так же присутствует. Возможно, у вас такая же проблема, для вас это будет тогда полезное видео. Проще всего снять автомат, заменить его на другой, но где гарантия, что шум уйдет? Почему я так говорю? Потому что шум может происходить не только из коробки, а из любого подшипника, который практически есть в системе, в трансмиссии. Сегодня в голову пришла такая мысль о том, что шум происходит не от переключения передач, а от определенной скорости. Когда я консультировался в фирме, которая занимается ремонтом коробок, они сказали, что, возможно, выработалось место на валу, где стоит подшипник в середине в коробке, и подшипник просто проворачивается в корпусе. Вот и отсюда и шум. Но сегодня, разговаривая с Юрой, Юра, привет, он сказал, что шум должен быть, если вот действительно такая проблема, шум должен происходить также на парковке, когда машина просто заведена, как бы зацепление есть, и все равно шум как бы есть. Тогда да, действительно есть выработка в посадочном месте, его нужно реставрировать. Вот. Реставрация стоит около $70, 70-80 долларов одно посадочное место. Реставрировать нужно 2-3, а может и 4, поэтому плюс разбор, сбор, снятие коробки, установка, попадаете где-то 400, может и больше долларов. Поэтому, может быть, есть смысл взять контрактную коробку с разборки. Но проблема может не уйти. Почему? Потому что, как выяснилось, скорость при определенной скорости, шум при определенной скорости. У меня когда-то давно был Citroen, и у него была похожая проблема. Citroen BX, знаете, этот гидравлический, который опускался, поднимался. Адская машина, попила она крови. Вот. И у него была проблема похожая. Скорость около 70 км в час, начинался шум, и 90 пропадал. Вот. Куда я веду? Вот смотрите, это подвесной подшипник. Видите, в какую сторону? Он когда крутится, например, машина перестояла или там стояла во влажном месте, сюда попала влага, вывела раковины, например, и оно начало шуметь. Каким образом продиагностировать, подшипник это или нет? Давайте сейчас с вами разберемся. Для этого нужно завесить машину. То есть нам нужно, чтобы этот подшипник стоял на месте, он не крутился, вообще никаких действий с ним не происходило. Поскольку коробка у нас стоит с левой стороны, мотор стоит с правой стороны, нам нужно завесить левую сторону, поскольку вот так у нас. Это входит в коробку, вот это прикручено на двигатель, это пошло дальше в привод на колесо. Мы завесим его таким образом, что правая сторона будет стоять на земле, левая будет в воздухе. И будем смотреть, есть шум или нет. И если шум пропал, значит отделали с легким испугом, заменили подшипник подвесного или подвесной в сборе, промывал и поехали дальше. Ну что ж, давайте возьмемся за дело. Итак, будет тест номер 2. Сидим в машине. Вы видели, снаружи она завешена сейчас.
Вот, вся левая сторона. Я буду страховать себя тормозом. Так, включаю драйв. Смотрите. И даю газу. Первая, вторая. Ноль. Ну, в общем-то, определили, да, причину шума. Теория подтвердилась. Вот. Все-таки шумит не коробка, а шумит банально подвесной. Вот и все. Поэтому можно спокойно заменить подвесной подшипник. Видите, в первом поколении такой проблемы нет. Появилась такая проблема во втором поколении. Ну, возможно, у кого-то и шумело. Он там разбивается, но он такого как бы шума не дает. А здесь практически до 50 км в час есть этот шум, дальше он уходит. В чем опасность? Не знать причину шума. Опасность в том, что если вы не уверены, и эта коробка, действительно, и эта коробка, тогда, как сказал мне сегодня один хороший коробочник, может развалиться двухрядный подшипник. Вот, и, как он сказал, в середине в коробке будет Сталинград. Ну вот Сталинград — это эвакуатор, а потом замена коробки и так дальше, и так дальше. Это все очень плохо. Вот, и не нужно никакого дорогостоящего ремонта. И замены коробки на контракт, что опять же стоит кучу денег и не решит ваши проблемы с шумом. То есть вы можете поменять коробку, шум останется, потому что шумит подвесной, а не посадочное место, не подшипник и не так дальше. То есть все определенно банально и просто. Вот это будет мега супер полезное видео. Едьте, проверяйте шум, не терпите, не списывайте на что-то другое, не выставляйте машину на продажу, не тратьте кучу денег. Замените просто подвесной. Ну, сначала проверьте, естественно, по моему вот этому способу. Хорошего вам дня, подписывайтесь на канал. С нами будет интересно все дальше.